Я проснулся сегодня ночью, в начале четвертого утра, от того, что было сильно тихо. Не, я понимаю, вечером там летало все, прилеты эти все, стрельба, в фейерверки, все остальное. Я просто лежал в постели, думаю, оно мне надо. Куда-то еще бежать, что-то делать. И так темно. И так темно. Куда там еще? Ничего. И вот четыре 4 часа, начало четвертого, я проснулся от такой тишины, от тишины от того, что у моих соседей не работают генераторы. Я сначала не понял ничего, через 3 минуты до меня дошло, на улице, э, э, как бы вот на, на столбах горит свет, есть свет, ой, слава богу, сразу, буквально сразу, зарядил свою стиральную машинку, чтобы она начала работать, включил этот самый бойлер, чтобы началась вода. То есть я все прекрасно понял, что жить со светом хорошо, а без света плохо. Знаете, вот сказали, что в субботу восстановят электроснабжение. Так и да, так и стало. Надо было как бы знаете, набраться, как в Писании говорится, посланием к евреям, там есть такое выражение, вера же есть осуществление ожидаемого, уверенность в невидимом. Я надеялся, что отремонтируют, но я не был уверен в наших э, электриках, что справятся с, таким, с такими разрушениями. Было серьезно. Возможно, у вас есть что-то в жизни, что абсолютно нерешаемо. Что-то случилось и вещи, которые реально не могут измениться. Такая ситуация, в которой неисправимые последствия э, изменили вашу жизнь. Может, вы болеете, может, у вас нет работы или что-либо другое. Я могу вам сказать, что не все как, так ужасно, как вам кажется. Ведь последнее слово даже не за вами, а за Богом. Все может измениться. Канун праздника Пурим, который мы будем отмечать на следующей неделе, а еще у нас 18, 13 марта у нас общий пост Эстер, и целью этого поста будет, как и тогда, цель всего лишь одна, Боже, спаси свой народ. Фактически Есфир просила народ поститься сухим постом три дня и три ночи. Протяжении этих дней люди не ели, не пили, не скот, не э, дети. То есть с одной целью. Знаете, какая была цель? Даже не спасение народа. А встреча царей, царицы с царем царей. Потому что царь себя назвал, он царь царей, он над всеми был. Это всего лишь была одна... Попытка, дайте этот один шаг, Боже, дайте этот шанс поговорить с царем и пригласить его на обед или на ужин. Всего лишь потому что без проса, без назначенного времени тебе секир башка нема. І всі пастілись три дня весь народ, за те, щоб була возможность сказати: вибачте, можна к вам зустріч? На, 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 на Хорошо. А зачем? Щоб пригласити тебе покушати? Не все, як здається, так повинно статися. Амінь. Не все так, як здається нам, повинно статися. Ми повинні довіряти Богу навіть тоді, коли усі переконані докази вказують на переконану іншу позицію. Тому що те, що ми бачимо, є тимчасовим, а того, що ми не бачимо, є вічним. Тобто, те, що ми ще не бачимо, існує у вічності і приходить до нас від вічного Бога. то, чего мы еще не бачимо, оно уже есть, и оно приходит только от Него. Поэтому, дорогие друзья, частью веры в Бога есть доверие и в невидимые ответы. В самые неожиданные времена. Вера – это полная надежда в помощи в определенное для нас время. И оно уже не за горами, оно не за горами, оно там на небе. Потому у нас только одно. Ибо оттуда приходит помощь моя. Что мы сегодня с вами видим после встречи в овальном кабинете? Неделя прошла. Что мы видим? Мертвые отношения, приостановка обмена разведных данных, остановка поступления оружия, угроза депортации украинских беженцев, угроза выхода из НАТО, остановка гуманитарной помощи, финансовой помощи, тарифные войны, потыкание нашим недругам, обвинения в начале войны. Это вообще-то какой-то всемирный хаос. Я вам тоже одно могу сказать. Все это носит временное действие. Все вот то, что я перечислил, это временные действия. Все может измениться неожиданно, во мгновение, и мы можем даже этого не ожидать. Так же, как с нашей инфраструктурой, которая была разрушена пять дней. А потом я проснулся внезапно от тишины. И у нас есть свет. Вот так вот мгновенно все может измениться. Те, что Бог нам обещал же на пив дороги, на подходе. Те, что нам Бог обещал на подходе. Но сатан, враг, приложит все усилия лжи и дезафермации, чтобы переубедить нас в обратном, что никакой помощи ждать не нужно. И почему она никогда не придет. У нас всегда будет какая-то... Мысль в голове. Я не только говорю сейчас о политическом состоянии, то, что происходит в Украине, я говорю о духовном нашем состоянии, когда у нас есть проблемы с нашим здоровьем, с ситуацией, в которой мы находимся, враг будет нам говорить: подожди секунду, если ты ожидаешь, что что-то изменится, хочу тебе предупредить: ничего не изменится. Каким ты был, таким ты и остался, ничего не изменится. Бог буде робити для нас угоду, коли нема ще нічого, ніяких доказів, що це наближається. Бог буде робити цю угоду. Бог буде робити не ми. У нас може є пропозиція, але ж у Бога є цей досвід, як це зробити. Бог іспользує путів, о яких ми навіть не предполагаємо. когда полная безнадега. И реальность нас убеждает в обратном. Но Бог предоставляет пути для исполнения своего обетования, данного нам с вами, данного нам, народу Украины. Ты не умрешь, но будешь жить и возвещать о делах Господних. Давайте мы сейчас с вами прочитаем этот, стих, этот несколько стихов из Псалма Давида. Будь ласка, земною, 118-й Псалом, 16 по 18 вирш. Давайте мы зачитаем услуг, так, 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 чтобы промовить это. Правиця Господня здіймається звитяжно. Адже Господь нам міць свою явив, Тож житому не за що не загинув. Про подвиги Господні розповів усім. Господь мене провчив, та не бажає моєї смерті. Дуже це треба знати. Може, він провчив нас. за байдужность. Але он не хочет нашей смерти. Я могу сказать только одно, что Бог созидает и творит за кулисами этого театра абсурдов шанс, который сбодоражит неожиданностью весь мир. И нас с вами тоже. В этом театре просто маразма ситуаций за, за кулісами. Бог делає те, що всіх удивить. Бо ми з вами йому не байдуже як народ, як нація, не тому, що ми, тільки українці, кмітливі та щедрі, тому що ми люди з крові та плоті. Такі, як усі остальні, та годні на життя. Не тому, що ми такі щирі українці, а тому, що ми люди, як всі остальні.